Все, сынок, давай, спокойной ночи. Ага. Доброй ночи. Шутка, шутка, шутка. Обычная шутка. Да что это такое? Пап. Пап. Ну вот и все. Надо Данилу позвонить. Алло, Данил. Алло, Алик. Ой, блин, Алик. Алло, Давид. Что ты в такой поздний час звонишь? Кирилл, паскуда, блин. Короче, выручай. У меня папа вон хрипит. Это... Давид, а можешь мне, пожалуйста, послушать, как он хрипит? Да, конечно. Алло, Данил, ну что, послушал? Какой я тебе, Данил, я Кирилл? Так, знаешь, какой у меня совет для тебя? Ну и какой же? Чтобы ты свой телефон выкинул подальше, куда попало. И не звонил мне, понял? Вот Кирилл, паскуда. Ну так больше не могу. Мама, бери трубку. Я мужик. Ай, больно. Я не мужик, не больно. Так, все, балбес, соберись. Ты же должен просто... Первый раз тишина. Ура!
Ой. Не. О. Доброе утро, мне. Ой. Ой, что у нас тут по телевизору? Малой, ты чё? Что, пап? Выспался? А не, лучше не надо. Малой! Ты куда пошел? Чё ходил-то? Да, полюбоваться на тебя решил.